Всех приветствую на нашем канале. Сегодня я вам расскажу средства от боли в горле при простуде, кашле. Рецепт проверенный временем. Вам необходимо будет всего лишь 6 раз в день проводить полоскание горла раствором питьевой соды. Из расчета на стакан теплой воды чайную ложку соды. Размешиваем тщательно. И данный объем воды, то есть стакан воды 250 мл, делим на 6 частей и проводим полоскание в течение дня. Таким образом, першение в горле и кашель будут проходить. Используйте проверенные рецепты. Будьте здоровы и счастливы. До новых встреч!